Всем привет! Готовим чахахбили. Изначально это один из символов грузинской кухни, готовился из фазана и без томатов. Кстати, говорят, фазаны появились в кухне мира именно из грузинской кухни. Более тысячи лет назад. Может правда, а может байки, но это очень вкусное, простое и быстрое в приготовлении блюда из курицы. Да, современные чахахбили готовится именно из курицы и с помидорами. Мы будем готовить его еще и с добавлением вина, что за Грузия без вина, и именно поэтому не используйте пакетированное вино из концентрата. Не оскорбляйте традицию. А также грузинских специй. Это будут хмели сунели. Также мы добавим немного сахара. Это придаст нашему соусу мягкую кислоту. Сладости вы не ощутите, чтобы не нарушать аутентичность. Плюс мы добавим сладкий перец, который придаст изюминку этой вкусноте. Ингредиенты просты: курица не огромная, лук репчатый. Чеснок много. Чеснока вообще в грузинской кухне много. И это прекрасно, на мой взгляд. Вино сухое и белое. Можно и красное, если нет белого, но обязательно сухое. Помидоры. Я буду использовать томатное пюре, которое делаю сам из помидоров, а рецепт дам позже, когда начнется помидорный сезон. А вы можете использовать свежие томаты или томат пюре итальянская, к примеру. Или, если этого нет, томатный сок не из концентрата. Ни в коем случае не используйте томат-пасту. Мне кажется, ее придумали, чтобы люди ели дешевый продукт. Она никак вообще не похожа на свежие томаты. Болгарский перец. Можно использовать замороженный. Хмели сунели. Обязательно, чтобы в составе этой специи входил пажитник, он же уцхо сунели. Иногда делают хмели сунели упрощенными без него, а нам надо с ним. Аджика. У меня сухая, вы можете и пасту аджика. В данном случае можно аджику и на томате, хотя настоящая вообще томатного ничего не содержит. Как-нибудь расскажу и об этом. Кинза, ее можно найти даже зимой свежую. Базилик или другая зелень по вкусу для украшения готового блюда. Я вот почему-то его не нашел свежим, поэтому у меня петрушка. А также обязательно сахар и соль по вкусу. И обязательно масло для жарки. Растительное или сливочное, или то и другое, или жир. Совсем немного. Подготовку к жарке начнем с курицы. Вынем внутренности, заботливо уложенные в нее на рынке. Они тоже пойдут в дело. Отрежем крылышки. И хвостик. Затем удалим с нее кожу. А также отделим остов и шею. Кожа здесь не пригодится, чехахбили будут тушиться более получаса, и кожа станет мягкой и не очень вкусной. Кроме того, ее в таком виде не переносит большинство детей. Следующим рецептом на канале я покажу, как ее приготовить так, чтобы все возрасты уплетали ее за милую душу. А пока ее снимаем... сохраним. Ну и лишний жир удалим. Я его не использую, но есть много людей, которые захотят из такой курицы вытопить жир. А затем на нем жарить те же чахахбели, к примеру. Срежем ножки, это не трудно. Разломим в корневом суставе ножку и отрежем. Также срежем грудку. Начав с ребер, держа нож как можно ближе к ним и ведя к центру. А возле келя надрежем ближе к килю. А сто шею отложим. Из них мы сварим бульон фюме. Рецепт есть на нашем канале. А можно сварить суп какой-нибудь. Мясо на косточках предостаточно. Это ценная вещь. Нарежем мясо небольшими кусочками. Крылышки на фаланги, ножки на кусочки. Я решил сегодня не рубить, а просто нарезать. Вы можете ножки порубить через кость, на любителя. Грудку просто нарезаем небольшими кусочками. Лук нарежем полукольцами, широкими, а потом такой же величины кусочки. Лука можно и больше. Переходим к жарке. Я буду жарить на смеси сливочного и растительного масла. Сначала добавлю растительное, а затем кусочек сливочного. Расплавим его. Огонь, кстати, максимальный. Мы будем обжаривать мясо. И если сковорода уже накалилась, по пузырям от сливочного сразу видно. Можно сразу добавлять мясо. Мясо жарим до красивой золотистой корочки. У меня его много, поэтому я обжарю так, чтобы каждый кусочек ее получил. Но не полностью. Пушить мы будем с овощами, поэтому как только начал выделяться мясной сок, добавляем лук. Убавляем огонь до среднего. Жарим все вместе, пока лук не приобретет золотистый оттенок. Как только лук размягчился и стал золотистым, добавляем нарезанный перец. У нас он будет довольно долго тушиться, поэтому вполне можно добавить мороженое. Текстуру потеряет что тот, что тот. Перемешали. И можно добавить вино. Оно тут же шумно закипело, а когда оно кипит, из него удаляется спирт. Еще перемешали. Добавляем помидоры, в нашем случае пюре. И если пюре, необходимо тщательно перемешать, чтобы распределить его по всей сковороде, во все уголки. Затем добавляем сухую аджику или не сухую, какая у вас есть. Ее немного, острота должна быть еле ощутимой. Перемешиваем и добавляем соль и сахар. Соли совсем немного, у нас в конце будет еще одна соленая приправа. Перемешиваем и накрываем крышкой. Уменьшаем огонь и будем тушить 30-35 минут. Во время тушения периодически помешивайте и добавляйте воду, если необходимо. И масса слишком загустела. У нас должна быть полужидкая консистенция. А пока тушится, приготовим чесночную пасту. Порежем чеснок на небольшие кусочки, чтобы было удобно затем перетереть их в ступке. Также нарежем некрупно кинзу. Смешаем все это в ступке, добавим соль и перетрем пестиком. Чеснока много придется потрудиться. Также можно выпустить чеснок через чесночный пресс или натереть на терке, смешать с кинзой и дать настояться. Хотя я заметил, Чесночная паста для любого подобного блюда в ступке вкуснее получается. Запах чеснока дольше сохраняется в готовом блюде. Время прошло. Последние штрихи. Будем добавлять хмели сунели. Кстати, вы знали, что сунели в переводе означает специи? И что во многих регионах Грузии их бы не добавляли вообще. Грузия вроде бы небольшая страна, но благодаря горам разделена на множество небольших регионов. Да и проживает там множество народов и народностей. Идет постоянный культурный обмен и на уровне кухни тоже. Хорошо перемешали, пришло время финального аккорда. Добавляем чесночную пасту. Перемешали и попробовали на соль. Выключаем огонь. Нет необходимости дальше томить, вкус уже не изменится, а запах бели сейчас на пике. Вы готовы попробовать? Это очень, очень по-грузински, по крайней мере в понимании всех народов вне Грузии. Очень ароматно и очень вкусно. Кислинка мягкая благодаря сахару. Привкус свина, овощей, пряная благодаря сунели, с привкусом чеснока и легкой остротой, почти неощутимой. Подавать либо с хлебом лавашом, либо с жареной картошкой. Можно с рисом. Все, пора переходить к пищевой нирване. А вам спасибо, что смотрели видео рецепт. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы. И удачного вам чахахбили.